Ну открой, открой. Открой хоть банку грибов, так шкалику. Открой, говорю, мужики. Дай матери газетку почитать.
поглядеть там, что в мире творится. Да, о, хорошо. Вот мужики пошли. Один гламур. А ботан. И всех их даже одного не слепишь. А? Ботан. А что ботан? Ой, разве это мужик? Послушай, Любка, почему я к тебе не прихожу? Потому что меня в Комсомольском парке подожгли. Малолетки избили и подожгли. Чудом спасся. Помог человек мимо проходящий. Если бы не он, меня бы уже не было в живых вообще. Ну а что еще сказать? Сказать тут нечего, тут правда одна. Только правда. Алхимик. Алкоголик он, а не алхимик. Химия, Любань, должна быть. Химия. Брось ботана. Брось его. Ни кола, ни двора, ничего у них нет. Один дудит, другой стучит. Ох, мужики, нет нынче мужиков. Здравствуйте, Любаня. Весенним днем тебе прекрасно, с цветами, падающими на белок, голубей и прочих существ, дышащих и ходящих по земле. Замечательное вино, замечательная весна. Ради наших воспоминаний, Любани, конечно же. Хотелось бы заметить, у меня есть замечательный подарок для тебя. С тех самых пор, как мы сперли эти радиодетали с подводной лодки. Ну, прости, Любань, ты помнишь. Да ладно, снимай порнухи, бомжей, грибов наснимай. Держи, нормальные грибы. Тю, мужик не может открыть. Ой. О, на третьи сутки открыл. Ну дает. Ну вот, сынок, и поедим скоро. Так. А тут что? Перевелись, мужики. Ну ничего, сынок, ты вырастешь. А тут-то какие носастые, волосастые. А это кто? Сынок, иди погляди. Иду, мам. Кипелов. Жить вопреки невозможности быть рядом с ним. Ха! Подают. Здесь куют металл. Это вам не чепуха. Вот придумали. Хорошо. Так лихтап стоит глянцевый дурман. Летит, стирает время, звуки имена и лица. Летит еще мгновенье, но одно не повторится. Гламурная птица. Любимых, да, конечно. Да, я вас сейчас с Марком, вот мы приехали. Да, мы мусор, не волнуйся. Да, милый, хорошо. Ну, давай быстрее.
идеальный поступок. Твое. В это время говорить о гламуре, о том, что значит там о высокой моде. Ну и ребята, я вас не понимаю вообще, где вы витаете. Вы не о том говорите, вы говорите о человеке. То есть, что у него за души, что он из себя представляет как личность. Может, он одет какие-то драные там кроссовки, купленные на красногвардейском рынке. Сейчас как раз вот здесь, работали над песней. Мир, в котором обитал Шурка, не показывали по ящику. Зато каждый его день был полон эксклюзива. Ай, давай! Сынок! Ай, давай! Давай, Шура! Люмини! Люмини, тащи! Очисть свой разум! Мажоры! Помни о цели! Шурка! Цель! Люмини! Оправдывай! Люмини, тащи! Средство! Шурка! Ой. Помнишь, что труд создал из обезьяны сантехника третьего разряда? Пусть железо, не отходя от кассы, включай пеленгатор! Подар! Тише! Тише! Давай, давай, да, тише, тише, давай! Смотри! Включай свой металлоискатель, смотри, алюминий там что есть, давай все сюда! Давай! Давай, Шурок, давай! Там мамка уже заколдобилась от голода! Ты что там долбаешь, Шура? Шура! Шура, смотри, давай по сторонам, давай! Шура! Ой, нормально! Ой, есть пьяно! Давай, давай! Первый пошел, Шура! Лом давать? Давай! Джекпот, Любанечка! Джекпот! Давай! Давай, Шура, давай, сынок, где он?
Давай. Здесь еще какая-то железная труба. Давай, все, давай, Шура. Давай, мой дорогой. Хорошо. Давайте, скорее, пацан. Давай, сынок, побежали. Давай скорее. Господи, давай. Давай, сынок, давай, поторопись. Давай, давай. На. Дорогой, слушай, давай, я давай, возьму! Давай, батан, давай, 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 давай! Давай, давай! Давай быстрее, сынок, батан, быстрее! Шурка! Молодец! Меня 100 грамм, Шура! Ты мой лучший пережата, Шури! Я тебе открою некоторые тайны человеческого бытия. Давай, за металл. Или ты научишься плющить банки, или жизнь сплющит тебя. Ой, классно. Иди гуляй. Показываю, Шура. Ну, как здорово. Смотри, запоминай. Первооснова сырьевой базы мира. Берется банка. Банка превращается в заготовку. Заготовку. Шура, это твои миллионы. Каждая копейка бережет рубь. Сына учит. И помни, Шурка, это вам не чепуха. Здесь кует металл. Металл. Металл, излучающий свет. Камень, булыжник, орудие пролетариата, который просрал свое государство в 91-м году. Но теперь мы ударим этим булыжником по гламуру и педерастии. Сука, ты посмотри. О, это для пролетариев делали. Силен. Смотри. Видишь, какой у меня силен мужик. Орудуй. За мужиков. Шура. За мужиков. Давай, сынок. Любанечка. Во-во, о, селедка. Учение свет, а не учение сумерки. Металл и сила. Чем плотнее сжат металл, тем больше поместится вот в эту же кошелку. Лай, лай, мой заколдованный принц. Может, я твой принц, Любаня? Ай, Романа, ай, а мы втроем. Лай, лай, лай. Плинтус. Плинтус, не ломай хозяйство чужое. Какие шары, я под ботаном хожу. Ельчика, пока ты там сидишь. Что же ты, плинтус, сука, бабу мою кормишь, а? Что, ботан, мы с тобой корефаны. Какие корефаны, таких друзей, заходим в музей, черти, балабанахти. Ты гад, вонючий. Я гад, я тебя пригласил на хату. Убелый ставка, бля. Моего ботана трогай! Шура! Ботан. Шура, дай палку! Ботан, Шура! Ботан, вставай, Шура, дорогой! Дай вставай, палку. Мой хороший! Любка! Вставай! Это все твои, блядь, что? Фраера! Ты что это, а, ботан, ты что это? Все, ничего, нормально, живой! Твои фраера, иди отсюда! Иди отсюда, ботан, живой, живой! Я Шурка! Шурка, ты это, ты не смотри, Шурка. Лучше, не надо, ботан. Пусти, мало. Плинтус, сука, твой. Ботан, не надо, а ты что это? Зараза. Ай, гад, иди, бля. Иди отсюда. А ты чего, Шурка? Эх, гад, эх, вставай, ботан, давай. С ним давай, разберусь. Давай, ботан, давай. Вставай, мой дорогой, вставай. Иди отсюда, Шурка, иди. Иди отсюда. Эх, садись, садись, ботан. Понавела садись, сюда, проверов своих дешевых. Садись, садись. Ой, ботан, ну что ж ты? Что ж иди, ты? Иди, иди, Вика, ну сюда, давай, давай, давай. Не надо. Пойдем. Не надо. Понавела дешевых. Что же ты? Проходите, проходите. Идем, идем. Я потом заверну ее. Давай, все. Давай, давай. Пошли, проверя дешевые. На, ботан. Я еще вернусь. Выпей. Ну прости, ну прости, ботан, ну прости. Ну, ты знаешь, как я тебя люблю. Иди, Шурка, иди отсюда. Ну, люблю тебя, ботан. Ничего, эх.
Дура ты, дура! А я ж люблю тебя. Понавела сюда дешевый фраеров. Что ж ты, Шурка, не подсуетил мне мотыгу в трудную минуту, когда пес этот душил меня? Что, испугался, что на мокрое пойду? Да мне же не впервой. А мне каково перед братвой теперь, что какой-то плинтус опустил меня ниже плинтуса? Гиббон, длиннорукий, да надо такую мне красоту навел. Он же урод. Терпи, терпи, сынок. Ботан, он и не... Не ахти, конечно, но что ж, сынок, другого-то нет. Батьки-то у нас. Какой-никакой он ботан, а он тебя любит. Терпи, сынок, терпи. Мне тоже не сладко. Минула эпоха Цоя, аквариума и ДДТ. Обеспеченный ангел гнал свой чоппер по дымящемуся асфальту. Слыхнет твои слезы, и во сне смеешься ты. Засыпай, на руках у меня засыпай. Засыпай. Кип выпустил балла в одном городе известном. И там к нему полез чувак какой-то неадекватный. Ну и Кип разозлился, короче, дал ему по шее, так сказать. Вообще, Александрович, короче, мужик нормальный. Если что, каждому может дать прикурить. Потому что нормальный мужик может за себя постоять нормально. А вообще, вы слышали новый сингл? Браво! Мальчики, девочки, снимаемся, да, что сейчас прется все. Сейчас прется напрягать. А как ты его? Рассказывай сейчас, что с этим костяном. Я продумаю. Куда ты забрали? Мальчики, иди к нам! Женщина, спустите мальчика, пусть погреется! Два человека! Кто был на первом языке? Все, о чем мы мечтали. Не для тех, кто любит сны. Разом новые города искали. Да, да, рассказывай. Да, да, Дина, давай. Шурка, айда, мать тебя ждет. Шурка, домой. Возьми сына. Шурка, кому сказала? Она унесла заранее. И оставит бы следа. А мать не слушать. Вот сорванец. И не знает боли в груди осколок льда. Господа,
распитие спиртных напитков в общественных местах как бы запрещено. Да мы не распиваем. Мы не распиваем. А ну, зеленый. А ну-ка, дай смочить. Зеленый с распинчиком. А что это? Вот это вот что такое за туловище? Уважаемый! Спать лег уже. Все. И мой пузо, блин, не трогай, ёпта. Посыпай! Урод, блин, не трогай мой пузо. А это что такое, господа неформалы? Без бокала нет вокала, как говорится. Смотря какой вокал. Потерянный рай. Штиль. Ходим с ума. Неспешный ангел. Кипич? Творчество кипа. Подожди, командир, сейчас я все разрулю. Гитару можно? Да, пожалуйста. А ну, можно присесть с вами? Надо мною тишина, небо полное дождя. Дождь проходит сквозь меня, но боли больше нет. Под холодный шепот звезд мы сожгли последний мост, и все в бездну сорвалось. Свободным стану я от зла и от добра. Моя душа была на лезвии ножа. Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен. Я забыл, что значит страх. Я свободен. С диким ветром наравне. Я свободен. Наяву, а не во сне. Давай, давай, выпрыгивай. Ладно, хорошо поешь. Спасибо. Спасибо. Удачи. Хорошо поешь. Спасибо. Вы только бутылки-то уберите. Обязательно. Конечно. Конечно. Сделаем. Конечно. Не нарушайте больше. Конечно. До свидания. До свидания. Мы все приберем. Все доброго. До свидания. Боку у меня завалило. Посидеть надо. Я в супермаркете. Недолго, Шурка. Работы много. Ищу тебя кругом. Где запропастился? Везде тебя ищу. Домой пошли.